Первый, первый раз это я поехала на обучение Чай. это Hip Hop International. Мы, получается, изучали с самыми пиковыми хореографами Украины. И мы, по-моему, даже не Украины, там еще кто-то был, да. Ну, в общем, мы изучали. Они делились опытом, кто-то из них давал свою хореографию, мы ее изучали. А второй раз я повезла на чемпионат Украины деток своих, и он сидел в жюри Владьяма. Ну, скажем так, дети у меня были не в восторге. Почему? Потому что мне было обидно, что вот дети заходят за кулисы и начинают говорить, ну, то есть, понимаете, да, Влад Яма, такие детки по 9 лет, боже, боже, Влад Яма, я его там люблю, я так хочу его увидеть. И она забегает со слезами за кулисы и говорит, Алена Андреевна, вот он на меня даже не смотрел и вообще не поднимал даже глаза. Ну, то есть, я понимаю, это осталось в памяти, и у детей как-то поменялось мнение о нем. Ну, в общем, было обидно немножко. В плане того, что вот так вот он сидел, и если один раз он поднял голову, это хорошо. Ну, то есть вот так. Очень обидно, мне очень обидно было, потому что я видела слезы детей. То есть мне уже было не важно, что мы займем. Мне хотелось, чтобы у детей были какие-то эмоции. И это было в Одессе, поэтому на следующий день я там делала им церемонию возле моря. Ну пыталась как-то, чтобы они меньше думали об этом.